Привет, друзья! Меня зовут Маргарита Хереш, и сегодня мы с вами прогуляемся по Израилю. И вместе со мной вы увидите от библейских персонажей до уникальных экземпляров из императорской коллекции кукол Романовых. В Иерусалиме прошла международная выставка авторских кукол. Теле- и радиоведущий, стендап-комик Илья Аксельрод об особенностях израильского юмора. Магия старого Яффа с Ликой Длугач, блошиный рынок и секреты израильской кухни. Что общего между детьми российских императоров и детьми правителей Древнего Израиля? И те, и другие играли в куклы. И прямо сейчас в Иерусалиме проходит первая международная выставка «Авторские куклы и живопись». Местом проведения выставки стало Сергиевское подворье, расположенное в одном из старейших районов в центре Иерусалима. Оно является частью русского подворья, построенного во второй половине XIX века для приема православных российских паломников в Палестине. Международная выставка такого масштаба проходит в израильской столице впервые. Здесь представлены 150 экспонатов от героев популярных сказок, фильмов и сериалов, известных библейских персонажей и до уникальных экземпляров из коллекции кукол царской династии Романовых. В августе 1917 года Николай II и его семья по решению Временного правительства были высланы из Александровского дворца в Тобольск. Чекисты не позволили детям царя вывести кукол, они считались пережитком буржуазии. Организатор выставки, художник и меценат Светлана Пчельникова уже несколько лет помогает Государственному музею в Царском Селе восстанавливать утраченную коллекцию кукол императорской семьи. Ничего не сохранилось практически подлинного, кроме каких-то там небольших фрагментов и поломанных кукол. Там были 1000 кукол, и я уже более 100 кукол подобных или таких же точно нашла, отмыла, реконструировала, купила, что-то сделали заново. И я сюда привезла роскошную куклу в отличном состоянии, которую недавно здесь в Израиле удалось найти. Мы только сделали ей новый паричок. А так вот прямо отсюда она отправится опять в Царское Село, где, надеюсь, займет достойное место в Государственном фонде. Императорская чета воспитывала дочерей в суровом спартанском духе. Девочки спали без подушек, в кроватях, похожих на походные койки, и каждое утро должны были принимать холодную ванну. Император Николай II никогда не покупал своим дочерям готовых кукол, только кукольные заготовки, чтобы под руководством императрицы великие княжны Ольга, Татьяна, Мария и Анастасия сами мастерили куклы для будущего императора Алексея. Впрочем, царских дочек частенько баловали куклами их знатные заграничные родственники – президент Франции и королева Англии. От кукол императорской семьи к женским образам из Ветхого Завета, представленным израильской художницей Евгенией Лебензон. Легендарная царица Савская, чей визит к царю Соломону описан в Библии. Найдется ли сегодня женщина, готовая идти к своему возлюбленному целых 3 года? А это мать Соломона, ослепительная Версавия. На иврите ее называют Батшева. Именно ее во время купания с крыши своего дворца увидел царь Давид и влюбился с первого взгляда. Старшая сестра Моисея Мириам в течение 40 лет скитаний по пустыне поила людей водой из чудесного источника, подаренного ей Богом. И впечатления самые положительные. Я очень благодарна организаторам выставки. Все сделано замечательно. Мне жутко понравились картины. А куклы просто вообще вне конкурса. Можно смотреть бесконечно. Вообще все представлено на уровне. И это очень приятно, что такое начинание в Израиле, в Иерусалиме. Создание ярких и выразительных кукольных образов требует высочайшего художественного и технического мастерства. На выставке представлены каркасные, текстильные, пластиковые и даже шарнирные куклы. Их можно взять, они меняют свои формы. Наоми, скажите, вот кому захочется с такой куклой играть? Или они создаются как некое произведение искусства? Не для того, чтобы играть, а для того, чтобы смотреть? Прекраснейший вопрос. Они на самом деле и то, и это. И играть с ними совершенно можно и нужно. Здесь у нас целая субкультура существует. Не здесь, в Израиле пока, но во всем мире.
Они одеваются в основном более такой классический вариант, когда на них готовятся, шьются одежды. То есть есть какая-то специальная одежда? Из чистой кожи. Это итальянская кожа. Вау. Она сделана мастером, который шьет одежды только для шарнирных кукол. Проведение международной выставки кукол в столице 3 религий, городе мира и Иерусалиме, очень символично. Сергиевское подворье оказалось не только красивым и живописным, но и еще очень подходящим по своей энергетике местом для демонстрации авторских кукол. Сегодня это место открыто для посещения публики. Здесь проводятся концерты, выставки. Куклы всегда играли важную роль в жизни человека, выполняя религиозные, художественные, игровые и даже педагогические функции. Что же такое кукла в наши дни? Согласно толковому словарю Ожегова, это детская игрушка в виде фигурки человека. Но с этим определением согласятся далеко не все. Авторская художественная кукла уже давно заслужила право считаться полноценным видом искусства. Таким же, например, как и живопись. В куклы играют не только дети, но и взрослые. Может быть потому, что куклы в какой-то степени есть некое отражение нас самих. Как человек, интересующийся юмором, с нашим сегодняшним гостем я познакомилась задолго до приезда в Израиль. Илья Аксельрод – популярный израильский комик, который известен не только в Израиле, но и за его пределами. Илья Аксельрод – КВНщик, стендапист, комик. Финалист Comedy Battle, победитель шоу «Рассмеши комика». Женат, воспитывает 2 сыновей. Привет, Илья. Привет, Маргарита. Ну что, как дела? Хорошо, я давно не был на море. Сколько? Поэтому благодарен тебе за то, что сюда меня вытащила. Я очень старалась. Я по этому принципу и вытащила тебя. Думаю, ну израильтяне, они сколько раз ходят на море? Знаешь, когда спрашивают Один? израильтянина в Батьяме, простите, как к морю пройти? Он говорит, не знаю, я местный. А сколько лет ты в Израиле? Я приехал в 90-м году в Израиль, который совсем не похож на тот Израиль, который сейчас мы знаем. Ой, а расскажи мне интересно. Он был другим. Мы приехали в город, в Рамат-Ган, из Минска, из столицы. И в 90-е годы очень сильно Рамат-Ган уступал Минску. Мама жутко расстроилась, начала пилить: папу, увези нас из этого Рамат-Гана. Мы жили у друзей, которые, собственно, уговорили нас приехать в Израиль. Ярые сионисты, мы хотели в Америку вообще. Вот. Они говорят, нет, нужно только в Израиль. Это папин друг, дядя Шурик. Он недавно был на моем концерте в Сан-Франциско, что иронично. Вот. А мы остались здесь. И вот мы от них когда уезжали, потому что Рамат-Ган был невыносим тогда, мама сказала папе найти где-то подальше от Рамат-Гана квартиру, и он нашел, сказал, что нашел квартиру в городе Афула. Маме тогда, что Афула, что Рамат-Ган, это было одно и то же, но папа уговорил ее другим, сказал, что мы едем не просто в Афулу, мы едем в Афулу элит. Опа. Мама услышала, что это элитное в этом. Мы, помню, выехали вечером, а приехали поздней ночью, и хорошо, что ночью, потому что мама начала плакать только утром. О, Господи, я, кстати, не была никогда в Афуле. Это был Израиль, когда по субботам действительно ничего не работало. Не работал транспорт, и мы не могли никуда уехать. Ну, думали, погуляем где-то по двору, зайдем в какую-нибудь кафешку. Не было никаких кафешек открытых, и ни магазинчиков никаких. Вернемся домой и посмотрим телевизор. Но когда мы включили телевизор, единственный тогда Первый канал, то там была заставка «Шаббат шалом». Трансляции вернутся на исходе субботы. Вау. Был полный капитальный шаббат. Насколько я понимаю, поправь меня, если я не права, что такую широкую популярность ты приобрел в том числе, как раз являясь участником проекта Comedy Battle на ТНТ, правильно? Я думаю, что первый такой толчок действительно дал Comedy Battle. Израиль, город Тель-Авив, Илья Аксельрод. Кстати, в прошлый раз я рассказывал о том, как стал отцом, и не высыпаюсь из-за того, что каждый день просыпаюсь в 6 часов утра. Мое выступление увидели, заметили, и сбылась моя мечта. Меня позвали работать на израильское телевидение. Теперь я веду программу «Доброе утро, Израиль» и встаю в 4 часа утра. Не, ну можно поздравить. Да, поздравляю. Вот она сила телевидения. Вот, знаете, 4 часа утра это ужасное время для того, чтобы просыпаться, голова очень плохо работает. Не знаю, кто вставал в 4 часа утра, можно там холодной водой чай заварить, там соль вместо сахара насыпать. Вот на Советский Союз можно напасть в 4 часа утра. Голова вообще плохо работает. Но при всем при этом мне нужно быть бодрячком, потому что мы самая позитивная программа на Ближнем Востоке. Я каждое утро выхожу в эфир, говорю: здравствуйте, в Египте революция, в Сирии перестрелки, в Греции кризис. Доброе утро, Израиль. Есть такой элемент цинизма в моем выступлении. И когда я вдруг там немного преуспел и даже добрался до финала, я осознал, что я могу
претендовать на профессионализм в этом. Это мне дало уверенность. И, конечно, появились эфиры, и второй сезон, и начали люди уже постепенно узнавать. Есть ли какие-нибудь случаи, которые ты можешь вспомнить, связанные как раз вот с твоей узнаваемостью? Одна из самых смешных случилась в магазине, когда я шел между торговых рядов и увидел, что женщина на меня в упор смотрит. Это был тогда еще период, когда меня редко узнавали. Я надеялся, что вот она меня узнает. Я подошел к следующему ряду, и она опять там стоит. И потом опять там стоит в следующем ряду, как в фильме ужасов. Она прям следила за мной. И потом около молочного пошла на сближение и спросила: вы Илья Аксельрод? Я с полной грудью радости, да, вздохнув, ответил: да, это я. Говорит: скажите, пожалуйста, где здесь гречка? И я понял, что я вызываю у людей доверие, что ли. Как тебя воспринимают в России, в Украине? Есть ли какие-то отличия израильского юмора? Конечно. Вот расскажи об этом. Израильский юмор основан на каких-то реалиях про Израиль. Есть мифы про евреев, я их не очень люблю. Я считаю, что они устаревшие, не актуальны. Я думал, что больше на Comedy Battle я не буду затрагивать тему Израиля и евреев, но судя по тем сообщениям, которые я начал получать ВКонтакте, в Фейсбуке от жителей России, я понимаю, что еще не все понятно про евреев и Израиль. Мне недавно просто девочка написала ВКонтакте: удивительный вопрос, это абсолютно настоящий вопрос. Скажи, пожалуйста, среди евреев есть наркоманы? Ну, у нас просто имидж хороший. А я пишу: нет, конечно, ты не знаешь, евреи не любят вкалывать. Она поверила. И еще один тоже парень написал в ВКонтакте: Илья, посмотрел батл, мне очень понравилось, как вы говорите. Я говорю: спасибо. Он пишет дальше: мне вообще очень нравится, как говорят евреи. Я говорю: спасибо, передам. И он мне говорит: вы не могли бы мне скинуть ссылку на разговор двух евреев? В твоей стране было уже достаточно ссылок из-за разговоров двух евреев. И как бы скинул ему ссылку на сайт Радио Эхо Москвы. Вот. Я очень люблю рассказывать про нашу армию. Я очень люблю рассказывать про наши технологии, про туризм, про святые места, про медицину. Это все вещи, которые мы экспортируем. И про них можно говорить за границей. И абсолютно каждый, буквально каждый житель России, Украины или Беларуси, или США, Канады поймет, о чем ты говоришь. Перед выходом на сцену ко мне один из участников подходит, мы с ним дружим на проекте, он говорит: Илюх, ты отличный парень. Вот одно меня немножко как бы бесит в евреях: вы очень любите воевать. Честно говорю, мы ненавидим воевать. Мы привыкли к комфорту. У нас в Тель-Авиве бесплатный Wi-Fi по всему городу. У нас кондиционеры дуют на улицу. У нас по 3 смартфона на душу населения. Понимаете, мы привыкли к комфорту. У нас, когда была очередная заварушка на севере, был общий призыв, то люди поехали на войну на своих машинах. У нас была пробка на войну. Там танки нет. Это абсолютно реальная история, кстати. Это абсолютно реально. Я просто представляю себе эти разговоры, когда командир звонит: мы в атаке, вы где? Ну? Мы в атаке, вы где? Мы в пробке. Да пипец, все стоит вообще. Слушайте, а как там у вас вообще ситуация? То в обратную сторону пробка еще больше. Я шел к тому, чтобы работать на сцене. Это действительно так. С 15 лет, когда я познакомился с миром КВН, я четко понял, чем я хочу заниматься в жизни. Я не понял, как называется эта профессия, которой я хочу заниматься. Я не знал, что это будет стендап, или телеведущий, или актер драматического театра. Но мне хотелось выступать перед людьми. И понятно, что часть этого – это узнаваемость. Чтобы ты был востребован, чтобы у тебя была работа. В мои 15, а то и 20 лет мне очень хотелось, чтобы меня видели мои друзья, родители гордились мной. С 20 лет и далее мне очень хотелось, чтобы меня красивые девушки замечали на сцене. А действительно, я почувствовал, что меня начали узнавать в том возрасте, когда не то, чтобы мне это не нужно было, но я немножко повзрослел. И начал к этому всему относиться, ну так, философски. У меня есть прекрасная жена, 2 детей, которые понимают, что это моя работа, моя профессия. И мне это по-своему нравится. Кто-нибудь из детей говорит, типа: да ты знаешь, кто мой папа? Это мне так говорят. Шутка. Я говорю: кто твой папа? Ты. И я расслабляю. Мой старший сын, с которым у нас уже наиболее вербальные отношения, ему 7 лет, и он знает, что я выступаю, и по радио он меня слушает, и на концертах бывал.
И он, поскольку относится к поколению уже ютуберов, он мечтает создать свой YouTube-канал с шутками, как папа. Он говорит, ты будешь смешить взрослых, я буду смешить детей. Папа, помоги мне шутки придумать. Он мне приносит все время шутки, какие-то, которые он пытается сообразить сам. Поэтому он понимает, что это тоже это работа. Он видит все за кулисами. Он видит, что папа не всегда такой радостный, веселый, а как многие комики, наоборот, погруженные в какие-то раздумья, в тишину. Мысли, да. Есть ли что-то, что стоит за твоим юмором? У меня нет никакой глобальной цели, которую я преследую. Я не пропагандирую какую-то сверхидею. Я не хочу никого учить. Я хочу, чтобы люди, которые пришли на концерт, ушли с него с хорошим настроением. Именно с хорошим настроением. Мы израильтяне, и нас можно везде заметить. Хотя нам говорят, за границей не палите, что вы из Израиля. Не несите израильские флаги. Я вот таких зашифрованных недавно видел. Я их в Европе всегда узнаю, потому что там холодно, и наши, когда холодно, очень хреново одеты. Вы заметили? То есть внешне мы похожи на итальянца, но итальянец никогда на себя такое не напялит. У нас просто есть один вид одежды на зиму. Зимняя. Все. Одна майка зимняя, одни шлепки зимние. Я недавно таких хреново одетых итальянцев вычислил в Лондоне. Они идут на инглише разговаривают, типа мы не мы, и такие все зашифрованные. И ну явно, вот тяжело, может быть, догадаться кому-то извне, но вот мне лично выдавала все сумочка банка Паолин сзади. Вообще в Израиле очень благодарный зритель. Поэтому, выезжая за границу, кто-то соответствует уровню благодарности, кто-то даже превышает иногда. В Америке, Канада, США зритель максимально раскован. Это менталитет. Он пришел смеяться, и он проникает в какие-то полутона, которые ты даже не ожидаешь, что именно там будут смеяться. В Украине, в России, там люди немножко более скованные. Но это понятно. Так заведено на улице. Это очень прямое отражение. Сложнее всего мне было в Питере. Там потрясающая публика, на которой целый концерт не смеялась. В конце многие подошли, говорят, это было потрясающе. Я думал, что это провал моей жизни. Это было в Эрмитаже. Вы не представляете, какой шок я испытал, когда я зашел туда. Какой культурный, положительный шок. И вдруг в этой полнейшей тишине из соседнего зала я услышал родные голоса. Яфа! Яфа, более поешь по кисе, бой, Яфа, более по... И заходят две женщины. Одна Яфа, вторая, я не знаю, как ее зовут. Ну, внешне Шуля. Они вдвоем заходят... И садятся на трон Екатерины, чтобы вы просто понимали. Мне очень нравится, что в стендапе ты, в отличие от попсовой музыки, не сильно зависишь от своего возраста. Ты вместе со своим возрастом взрослеешь, твой материал взрослеет, с сединой появляются новые темы. И, в принципе, вот глядя на уже покойного, правда, Джорджа Карлина, понимаешь, что до глубокой старости можно держать огромный зал в интересе, если ты интересно смотришь на жизнь. Задам тебе еще один такой вопрос. Есть ли какая-нибудь сцена или какой-нибудь фильм, в котором ты бы хотел принять участие? Есть целый ряд проектов, где бы я хотел хорошо выступить. Мне больше всего хотелось бы, не знаю на какой сцене, перед большим залом собрать уважаемых мной людей, артистов, коллег из Израиля и из-за рубежа. Собрать своих друзей, одноклассников, товарищей по армии. И сделать шоу, в котором я реализую все свои творческие задумки. Такое вот шоу своей мечты, после которого можно будет поставить большую галочку на то, что ты, как стендап-комик, реализовал свои мечты. И идти к следующему. Я тебе желаю огромной удачи. Спасибо. Спасибо еще раз, что сводила на море. В предыдущей программе одна из моих самых любимых ведущих MTV Лика Длугач показала мне Флорентин. Ну а сегодня она пригласила меня прогуляться по блошиному рынку в Старом Яффа. История Яффа насчитывает почти 10 тысяч лет. Старинный город Израиля с одним из самых древних портов в мире, через который проходил знаменитый торговый морской путь. Сегодня это популярный туристический центр с оригинальными ресторанами и аутентичными антикварными магазинами. Блошиный рынок – одна из главных достопримечательностей Старого Яффа. Если честно, я никогда не понимала людей, питающих страсть к старым вещам. Но Лика решила открыть этот неведомый мне мир. А экскурсия с таким гидом, как она, дорогого стоит. Здесь бешеный микс Востока и Запада, старого и нового, дешевого и дорогого, бесценного в прямом смысле слова.
А у тебя был Walkman? Конечно. Он еще и не открывается. Я Это привезла вообще прекрасно. Walkman, свой первый Walkman из Англии в 90-м году. Вру, нет, в 89-м. И у меня его сперли. Вот, смотри, хочешь, я тебе сделаю подарок? Нет, моя крошка, спасибо, я слушаю теперь на других носителях. Вот смотри, шкатулка. Мы же не знаем, кто все эти люди, да? Но вот это чья-то жизнь. Соглашусь, вот это мне интересно. Каждая вещь может найти своего хозяина в разный период жизни. А это, представляешь, это сувенир. Кто-то привез из раковины сделанный сувенир. У меня у бабушки стояла точно такая Кубы, же. например. О, вот, смотри, вот это кайф. А это классные штучки. Это Вот интересно. смотри, как ты нашла. Вот, есть у меня подруга парикмахер, вот ей бы такой я с удовольствием Да, подарила. только это брать пирожные, а так все хорошо. Давай, кое-что увидеть. А сейчас, дружок, я расскажу тебе сказку. Мне становится немного страшно. Микрофон. Я должна сделать с ним фотографию. Обязательно сделай. Так, смотри. Ну-ка. А вот и он. Абсолютная эклектика, да, и ты видишь какой-то новый чемодан, вдруг балалайка, вдруг проигрыватель, да, хочешь живую музыку, хочешь аналоговую, железная дорога. Посмотри вокруг. Абсолютно разрушенное здание, которое сейчас явно будет перестраиваться. Причем это остатки самого первого явского здания. Ой, которое здесь А вот стоит. сзади, смотри, А да, сзади все совсем новое. по-другому. Тоже в явском стиле, но совсем новое. Я приглашаю тебя в ресторан, самый дорогой, потому что у меня очень много денег. По пятницам старый Яффа оживает. Многие израильтяне не работают в этот день, поэтому охотно приходят сюда. Именно в пятницу старый Яффа предстанет перед вами во всем своем многообразии, в том числе и гастрономическом. Найти здесь свободный столик – задача не из легких, но сегодня нам, похоже, повезло. Здесь надо есть, конечно, селедку. Здесь одна из самых прекрасных селедок вообще в Тель-Авиве. Я зацепилась за словом мансаф, за такое блюдо. Я никогда не пробовала, поэтому давай попробуем его. Давай мы его попробуем, и пока будет готовиться, мы как раз загуглим, что это такое. Так, мансаф. Иорданская кухня. Нормально. Вообще такое место занятное, смотри. Посреди рынка. Да. Вот эти открытые столики. Есть еще помещение внутри с одной и с другой стороны. И мне очень это почему-то напоминает амстердамские кафешки. Потрясающая организованность. И несмотря на то, что, посмотри, полная посадка. На кухне порядок, спокойствие, конечно, дым коромыслом. Но это, знаешь, как красиво работающий механизм. О, да, раба, господи, как все красиво. Да, это выглядит вот и он, замечательно. да. А вот, кстати, твое иорданское мясо. Так, ну что, друг мой, с чего мы начинаем? Я предлагаю сделать так. Мы поставим рыбу в центр стола. Это есть та селедка, про которую ты мне говорила. Поэтому ты прямо берешь селедку, кладешь себе на тарелку. Очень все мне нравится. Ну что? Огонь. Хорошо. Огонь. Израильтяне умеют накормить. Правда, потом нужно бегать там по морю, заниматься в спортзале, потому что все так вкусно, что невозможно остановиться. Слушай, ну это, конечно, очень хорошо, что ты меня позвала в этот ресторан. Опа! Туда. А вот и наш... Смотри, какой аккуратный. Сверху обычно меренга. А здесь они меренгу делают отдельно, да. видишь, и втыкают таким. Мне кажется, это был идеальный выбор. Да, я Ты идеально выбрала место, а я идеально выбрала десерт. 2 секунды и нету. Магия.
это магия хорошего места. Здесь с каждого ресторанчика аромат свой. Откуда-то израильское, откуда-то марокканское, откуда-то из кондитерской, ванильной. Вот Куда ты меня в следующий раз отведешь? Давай-ка в следующий раз отправимся в одно место, которое я невероятно люблю, может быть, и даже не в одно, и исследуем те ароматы, которыми наполнен Израиль. На сегодня у нас все. С вами была Маргарита Хереш. Гуляйте и путешествуйте чаще. Это очень полезно. Пока!